Самое эффективное лечение кашля – это черная редька. Черная редька, не зеленая, не путайте. Черная редька, сок черной редьки, либо натертая черная редька. То есть, чем больше вы сможете ее съесть, она ядреная, она острая, невкусная и вообще. Вот. Чем больше вы ее сможете съесть, тем легче, тем быстрее ваш кашель пройдет или хотя бы облегчится. Вот. Дети у меня с медом едят, так легче ее сожрать, потому что она тяжело кушается.